Слава Иисусу Христу! На слава. Тему сегодняшней проповеди назвал так. Познайте и будете счастливы, или как верить того, кого не знаешь. Один мой знакомый, когда был в Израиле, в пустынных местах, то он обратил внимание на камни, которые стоят вертикально. И он, будучи верующим, говорит, ну, наверное, там что произошло особенное. Когда мы читаем Ветхий Завет и видим там Авраама, Моисея, Исаака, и другие, они когда встречались с Богом, то в память встречи с Богом, знаете, что делали? Ставили камень вертикально. Это была, говорит, встреча с Богом здесь. Я хотел это место как-то э, особенно отметить. В Новом Совете описываются также встречи учеников Иисуса Христа и апостолов э, со Христом. Я прочитаю первое послание Коринфянам, 15 глава. У нас еще мы празднуем воскресенье, поэтому первое послание Коринфянам, 15 глава, с 1 стиха. Напоминаю вам, братья Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы и приняли, в котором мы утвердились, которые мы спасаетесь, если преподаны удерживать так, как я благовествовал вам, если только не тщетно уверовали. Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию, что Он погребен был и что воскрес в третий день по Писанию. И что явился Кефе, потом 12, потом явился более, нежели 500 братьев в одно время, из которых большая часть даны не в живых, а некоторые уже и почили. Потом явился Якову, также всем апостолам, а после всех явился и мне, как некоему извергу. Апостол Павел пишет это о том, как Христос воскресший явился многим людям. И в конце он перечисляет, знаете, кого? Говорит Самое главное явление, какое для него, как вы думаете, было? Мне, Мне, да. В вашей жизни точно так же. Пока Христос не явился вам, то для вас воскресенье это просто сказка или быль, которая вам ни о чем не говорит. Цель проповеди – показать важность личности, личность на Христа, его воскресенье и познавать его изо дня в день. Если вы знаете лично Христа, вы никогда не разочаруетесь в этом мире, не разочаруетесь в церкви, не разочаруетесь в верующих людях. Но если вы в церковь или ходите к людям, то у вас почти небольшое разочарование. Знаете почему? Люди несовершенны, даже в церкви. Я часто встречал людей, которые переставали ходить в церковь. Они говорят, я разочаровался. Я говорю, вы просто не знали Бога. В Боге разочароваться нельзя. Он всегда остается верным и всегда будет говорить к вашим сердцам. Псалом 33, 9 стих. Вкусите и увидите, как благ Господь. Блажен человек, который уповает на Него. Как вы понимаете слово «вкусите»? Один мальчик ел сочное яблоко и стоящего напротив дяди спросил, ну что, вкусно? Дядя говорит, не знаю, говорит, не пробовал. Что это подобное с Богом? Если вы не вкусили, как благ Господь, то вас легко будет разочаровать. Легко будет вам оставить. Когда я уверовал, я приехал в город, где была небольшая церковь. Я пришел в воскресенье в эту церковь. Отсидел все служение. Когда он закончился, ко мне не подошел ни один человек. Я вышел. И домой из церкви, мне примерно около пяти километров ходьбы где-то, я и шел. И рассказывал Богу, что обидно. Пришел в церковь, никому не нужен. Я мечтал попасть в церковь, но когда пришел, я как-то немножко разочаровался даже. Но ничего, думаю, я же хожу к Богу. На следующее воскресенье я снова приехал в эту же церковь. Отсидел все служение, оно закончилось, люди начали общаться. Ко мне снова никто не подошел. Я снова вышел и шел разочарованный домой. И я говорил Богу, Господи, никто ко мне не подходит. На третье воскресенье снова пришел в церковь. В конце служения подошла ко мне одна семейная пара, пригласили меня в гости. Когда я пришел к нему в дом и стоял на пороге, то их отец сказал, «Вы знаете, кого позвали в дом? Он вас обворует, он ограбит вас!» Хотя многие сегодня говорят, что есть Бог, но для большинства людей Бог не действителен, а результат умозаключений, дедуктивный метод, когда мы занимались реп центром почти 15 лет, то я заметил, что если ребята, которые уверовали в реп центре мы их не научили видеть Бога в своей жизни каждый день, общаться лично с Ним, то по разным причинам, приезжая домой, они уходили с церквей, переставали ходить, общаться, потому что они лично не встречались с Богом. Мы просто читали вместе с ними Библию, говорится, кормили их с ложечки. Вот Слово Божье, вот интересно. И но они питались нормально, пока же были в реб-центре. Приезжая домой, они оставались без пищи, потому что не встретились с воскрешенным Христом. А мы христиане идем дальше. У нас в символе веры есть молитва «Отче наш. Мы называем Бога своим отцом. Но по большой проблеме многих верующих, они сегодня живут как сироты. Имея отца... Они остаются сиротами. Мой друг Максим Юзуак занимается детьми при, ну, приемной семьей у него, приемная семья у него. И он говорит, я заметил, даже дети, которые живут долго в доме, но ну, приемной, часто замечают, что под подушкой прячут хлеб. Думают, что завтра может не быть. Хотя в доме, говорит, есть все, говорит, полный холодильник пищи, но они все-таки не доверяют мне, говорит, думают, что завтра может быть, быть проблема. В Библии Бог открывается людям по-разному. Элькана, Бог ревнивый. Яхва Рои, Господь Пастор мой. Яхва Ира, Бог усмотрит. Яхва Шалам, мир. Яхва Рафеа, Бог целитель. Яхва Цикдекели, Бог праведность моя. И под разными именами Бог являлся людям и давал то, что больше всего они нуждались. Я сегодня хочу говорить об отношениях с Богом и немножко придется говорить личной истории, потому что если ты говоришь, хочешь рассказать что-то о личных отношениях с Богом, то придется делиться чем-то личным. Моя жена Арт, я не люблю рассказывать свои свидетельства, но сегодня немножко я несколько моментов расскажу. Первое. Когда я начал читать Библию, знаете, то я пришел к такому мнению, что Бог меня принимает и любит таким, какой я есть. Зная всю мою гнилость, зная мое испорченное сердце, он говорит, я тебя люблю. И я понял, что Бог совершенно любовь. Чему он нас учит? Принимать других людей такими, как есть. Такими, как они есть. Не надо их переделывать. Просто принимайте человека, и вы тем самым являть будете святостью любого Бога. Когда я заболел туберкулезом, у меня было три очага, то я молился, чтобы Бог меня исцелил. И когда Бог, не, Бог меня исцелил, то я понял, что Бог еще может быть целителем. Не всегда Бог исцеляет, но есть такие моменты в жизни, когда Бог по-особенному открывается и говорит, что Он может исцелить даже то, что людям кажется невозможно. Бог также может быть вашим другом. Иисус говорит, я друг ваш. Мы можем с ним общаться как с своим лучшим другом, переживая. За... Если вы за что сильно переживаете, то он точно так же может переживать с вами. Например, почти три года уже был верующий, у меня не было семьи, а сын сам был. И весной, где-то чуть раньше, в марте месяце, я так и шел в больничный городок. Мы каждый раз ходили туда благовествовать. Я и шел, к... один мой знакомый лежал там в больнице. И я и шел к нему, и по дороге я и шел, и впереди шла пара. Парень с девушкой обнимались. Я Богу говорю, Господи, мне достаточно отношений с тобой. Я доволен тем, что я знаю тебя. Я счастлив, что могу общаться с тобой. Но я человек. Мне хочется, чтобы кто-то был рядом. Кто-то мог меня обнять. С кем-то мог поговорить. Так вот, естественно. О ком-то заботиться б, тоже хотел бы. Я начал Богу говорить о том, что я нуждаюсь в спутнике жизни. Когда я приехал в Ровеньки, то мы приехали в одну там церковь, и мы открывали дверь с другом, и я услышал, что церковь как раз на молитве была. И вся церковь молится. Молодежь там вообще, молодежное было общение. И мы не стали заходить в дверь, просто приоткрыли и стояли с другом. Ждали, пока закончится молитва, чтобы зайти. И молились один, второй, третий человек, и вдруг кто-то начал молиться, и у меня сердце начало будет так стучать сильно-сильно. И в разуме такая мысль пришла. Эта девушка станет твоей женой. Я Володе говорю, Володь, а кто это молился? Она говорит, да там Оля Ткаченко. Я говорю, ну мне Бог сказал, что будет она моей женой. Да ладно, что ты ерунду рассказываешь. Ну будет так будет, там хлопнув по плечу, там все нормально. Это было еще до Нового года, где-то, не знаю, там может быть октябрь, ноябрь месяц. И уже летом мы сыграли свадьбу. я понял, что Бог может быть другом и заботиться о самых важных моментах в вашей жизни. Уезжая на репцентр, я что-то повздорил с женой, и, знаете, уезжал на сутки дежурики, думаю, пускай она поймет, кого она обидела. Я вот сутки не буду с ней общаться, и она поймет, что так поступать нельзя было. Когда вы поссорились с человеком, очень близким, знаете, как будто небо становится тяжелым, воздух становится не очень приятным, тучи вокруг И начинается смыслы вспоминаются вспоминать всякие там нехорошие вещи об этом человеке, да? Ну как, как она могла, такая там молодая, такая глупая, там еще что-то начинаете там звучать. А потом вдруг Бог моему сердцу говорит, ну вот ты не будешь с ней общаться сутки. Что будет с ее сердцем? Кто с ней будет общаться? Что сделать непрощение? А я же тебя прощаю, говорит Бог. Я вернулся назад, попросил извинения, поцеловал ее. И знаете, выехал, сел на воспе, уже солнце ясное, воздух приятный, жизнь другая, птички поют сразу же все стало на свое место. Мы должны прощать других, потому что Иисус Христос простил нас. Бог есть прощение. Я вам скажу, что верующий человек может простить все благодаря Иисусу Христу. Все, без исключения. Я. Потому что нам Бог прощает еще. Сколько? Все. Два раза в своей жизни я попадал сильно в аварию. Машины разбивались так, что они подлежали грубо говоря ремонту. И знаете, что в этом произошло? Ну, моя жена очевидец. На мне не было ни одной царапины. Я понял, что Бог это лучшая защита. Да, может быть я был неаккуратный. Да, может быть я был невнимательный. Но Бог в этом всем сохранил меня и мою жизнь. Мне нигде на теле не было ни одной царапины. Когда мы в репцентре собирались в конце дня, то я всегда у ребят спрашивал, скажите, пожалуйста, что Бог сегодня сказал к вам? Что Бог сегодня сделал в вашей жизни? Я предлагаю вам замечать, кем для вас является Бог и кем Он открывается. Простые советы. Изучайте больше Слово Божье, через которое он открываться будет вам. Уделяйте время, может быть, какой-то пост, для того, чтобы лучше познавать его. Старайтесь больше благовествовать своим друзьям и знакомым. В этом тоже открывается Бог. Когда я впервые начинал благовествовать, знаете, что замечал? Я сам себя слушал. Я говорил такие слова, которые, кажется, я не знал. Хотелось даже записать где-то, чтобы снова переслушать. Как, как, кто это говорил вообще, не пойму. Кто это мог такие слова дать? Мы ходили в больничный городок, и я встречался с удивительными людьми. И бывали такие моменты, что на, мой, на свой день рождения я шел в больничный городок и говорю, Господи, какой подарок мне сегодня меня ждет. В этот день там кайва семь человек. И мне это радовало. Бог. Думаю, я встречусь встречу на небе скажу, на мой день рождения вас Бог не дал. Рассказать вам о Христе. Познавайте Бога, это никогда не разочарует вас. Познавая Его, вы будете держаться и будете понимать, что самая главная ценность это Он. Потому что Он может сделать все. Пускай нас Бог благословит ценить Его, ценить Его личность, потому что мы часто ценим то, что Он дает, а не самого Его. Ценить Его личность, личность Иисуса Христа, который умер за нас, который сегодня воскрес и который сегодня живой и сегодня он часто является в нашей жизни. Поэтому пускай нас Бог в этом благословит. Аминь. Аминь. А у нас в гостях Майк, не знаю Майк, что-то скажешь пару слов, может быть, церкви. Не хочешь?